Знаете, почему многие аэропорты не могут принимать Airbus A380? Дело не в том, что он небезопасен. Он просто огромен. Размах его крыльев составляет почти 260 футов. Поэтому ему нужны более широкие рулежные дорожки. А при весе более 1,1 миллиона фунтов A380 создает огромное давление на покрытие аэропорта. Но это еще не все. 4 мощных турбовентиляторных двигателя создают настолько сильную обратную тягу, что могут повредить оборудование, ограждения и даже фонари. Поэтому аэропорт должен быть специально оборудован для безопасного приема этого гиганта.